Всем привет, с вами Миша, и сегодня я расскажу, как сделать такой, типа, даже не знаю, как сказать, такую лодочку небольшую. Вам понадобится, я ее сейчас разберу. Вам понадобится, еще раз повторяю, большая пластина. Я еще покажу, как ее можно сделать в конце. Может, будет две части. Вам понадобится белое что-то или детальки. Такие квадратики, лучше вот такие взять. И еще раз такую штуку. Дальше вам понадобится двойная штучка, какую можно соединить. И будет вторая часть. Простите, но у меня сейчас она отключится.